Ну что, ребят, всем привет. Интересный случай, думал записывать видео. Не записывать, решил записать. Случай действительно интересный. Значит, имеем Ford Kuga 2019, по-моему, или 2017 года, 1.5 мотор. Значит, проблема какая? Ее привезли на эвакуаторе. Проблема в том, что она не заводится. На ходу заглохла и не заводится. Сейчас продемонстрирую. И все. Крутит стартером бодро. Но ни черта не заводится. Ошибок на борту нету. Интересно. Блок управления двигателем на связи. Но ошибок нет. Будем искать. Сейчас подключим осциллограф. Будем смотреть данные в реальном времени. Ищу неисправность. И как вы думаете, где она? Правильно, в моторном отсеке. Конкретно сейчас показываю, где. У нас есть здесь общая скрутка. Вот она. И здесь торчит маленький кусочек провода, если вы видите. Ответная часть вот здесь. Один маленький проводок. Столько вопросов. Напомню, автомобиль привезли на эвакуаторе. Не буду говорить, что он был в нескольких сервисах. Значит, сейчас соединю провод и движемся дальше. Что ж, провод отремонтировали. Потом это все заизолируем. Но сейчас вот таким вот навесным монтажом посмотрим автомобиль, будет ли запускаться. Будем пробовать заводить. Напомню, до этого он вообще не запускался. Отлично. Есть. Ну все, автомобиль запускается, работает. Будем собирать и отдавать счастливому владельцу автомобиль. Вот так вот. Как-то так. Всем пока.